Всем привет! Вы на канале Крутая Кошка. И я ее подписчик этого канала. И сегодня я вам покажу, если я с этим автором канала договорился, покажу, как сделать такой вот костер. Смотрите, самое легкое. Да, я в лесу сейчас. Вот самое легкое. Как его сделать? Смотрите. Нужно вырыть яму. Да, нужно для начала вырыть. Взять пару листочков. Но если у вас вдруг с собой есть листы. И спички. Ну, спички, да, конечно. А как же без них или без зажигалки? Если вы зимой... нет с собой. Возьмите такую толстую палку и вот так зажить, пока не начнет точиться вот так прямо. И можно рыть. Да. Сейчас я вам покажу, я сейчас сюда подброшу палок. Я, сейчас нарублю пойду. Вот мы набрали веток. Давай, бросай. То есть их срубили? Ну да. Давай, бросай. Смотрите, как мы его делаем. Мы, допустим, пустой костер, мы берем бумажку. Мы закладываем бумагу по центру, сбоку и еще раз по центру. Никогда не кладите листья, а то будет как вот это. Никогда не кладите листья деревьев, будет капец. А если нет бумаги, вот поэтому бумагу вы поджигаете, и она потом накрываете ее деревом. И она зажигает само дерево. Поэтому все подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.